Мы туда приедем э, с ранцами для 20 э, школьников. Там будут наборы лежать для первоклассников. Спасибо Герману Мучу Когану. Это будет 10 наборов для девочек и 10 наборов для мальчиков. Я привезу туда э, волейбольные и футбольные мячи. Для того, чтобы детки... Ну, что школа открыли, все, надо где-то хотя бы какое-то для почины окно разбить. Хотя, в общем-то, разбивать не надо, потому что будет потом его сложно ремонтировать. Но... Детям нужно дать чем-то как бы играться, чтобы они не игрались, а чтобы у них уже были полноценные мячи. Задача у преподавателей. Я сегодня хочу сказать большое спасибо Ольге Ивановне. Это секретарь поселкового совета Павловки. Я с ней на прямой связи все время. Она постоянно докладывает мне ситуацию. Возникла проблема с Котовским РЭСом. Я тут же перезвонил Малину Александру Львовичу, для того, чтобы мы этот вопрос тут же сняли. Вы знаете, это и есть работа команды, и есть работа коллектива. Спасибо, Александр Семенович. Я думаю, что в следующей программе мы обязательно расскажем, как проходила приемка школ, как 1 сентября открывались двери школы. Я думаю, что всем это будет очень интересно. И это то, что действительно возвращает веру и вселяет надежду. И Спасибо. возвращает любовь что тоже немаловажно. Спасибо, уважаемые телезрители, что вы были с нами. До встречи на телеканале ОК. Всего вам доброго.